Этим утром в Киеве неизвестные захватили центральный офис соцпартии. В окружении главы социалистов Николая Рудьковского говорят, за этим стоит его предшественник. Кто он и так ли это разбиралась Ирина Романова. Сейчас вход в центральный офис соцпартии заблокирован этим вузом. Он появился здесь сегодня утром, после того, как в здание вошли неизвестные и попросили сотрудников покинуть помещение завхоз Владимир Коваль пришел на работу пол восьмого, а спустя полчаса появились люди в камуфляже. Ну, где-то человек десять. С охранной фирмы предъявили документы, там подписи у стенка, и печать, ну, по закону, и сказали, что теперь мы будем это офис охранять. Попасть в офис не могут не только сотрудники, но и мы. Дверь закрыта. Мы не захопливали подписанный договор у нас с Почему вы выгнали всех в офис? Мы Петр Устенко возглавлял соцпартию с апреля 2012 -го. В конце прошлого года его сменил на этом посту Николай Рудьковский. Устенко уверен, незаконно. Незаконным он считает и недавний съезд СПУ. На нем с подачи Рудьковского внесли изменения в устав партии. На тихом, на первый взгляд мероприятии события развивались, как в настоящем боевике. Внутри здания ЦИК, которое арендовали социалисты, выставили несколько кордонов вооруженной охраны. Делегаты прорывались на съезд буквально с боем. Все это уверенно вокруг окружение Рудьковского организовал Устенко, как и захват офиса. В соответствии с Минюстом я являюсь главой партии. Решение Відповідно до рішення ще 18-го з'їзду. Я з того часу не змінювався. Не може змиритись з новим вибором колективу соціалістичної партії. Ми не маємо абсолютно ніякого уявлення, що там відбувається всередині, чи палять документи, чи, е, чи е, комп'ютерну базу нижче. Весь сербор за будущих парламентських виборів у зам Рудьковського среднієвих партій СПУ може стати реальною альтернативою КПУ, учитуває стремительне падіння рейтинга ком. Блукають якісь незрозумілі гроші, з незрозуміло якої можливо навіть і держави. І цю партію є така, є такі догадки в нашому колективі, що хочуть просто е, купити, е, а можливо, вже і продали. Тим временем існене з офісу сотрудники пішли в міліцію писати заявлення о захваті. Там пообіщали за сутки, відкриють уголовне производство. Ірина Романова, Владимир Самченко, подробності телеканал Інтер.